Приветствую тебя, дорогой подписчик. На моем канале будет много интересного и познавательного контента. Подписывайся, ставь палец вверх, оставляй комментарии. Антарктида – это не просто холодный и недоступный континент, где ведутся научные исследования. Это уникальное место на планете с богатой историей, политической интригой и удивительными географическими особенностями. Погружаясь в антарктические глубины, мы открываем мир, полный загадок и приключений. В начале XIX века, когда мир только начинал осознавать масштаб и великолепие своих континентов, две русские шлюпки «Восток» и «Мирный» покинули свои гавани и направились в великое синее пространство. Шлюпы, возглавляемые отважными капитанами Фаддеем Беллинсгаузеном и Михаилом Лазаревым, должны были раскрыть тайны, которые хранил ледяной континент. 16 июля 1819 года, наполненные надеждой и решимостью, шлюпы отправились в плавание, расположившись в бескрайних водах Южного океана. Одна из главных задач экспедиции заключалась в научных исследованиях. Ясное понимание целевой аудитории и необходимость финансирования позволили им обрести поддержку государства. В течение 751 дня команда преодолевала моря, исследуя острова Полинезии и открывая ранее никому неизвестные территории. Их труд был вознагражден 28 января 1820 года, когда они впервые заметили Землю, которая позже будет названа Землей королевы Мод. Впереди ждало множество открытий и приключений, включающих изучение новых островов и поднятие на их берега флага Российской империи. Прошло почти 140 лет с момента великих открытий, и в 1961 году мир столкнулся с новой реальностью. В условиях холодной войны и многочисленных конфликтов представители 12 стран подписали договор об Антарктике, который поставил под запрет военные действия и добычу полезных ископаемых на этом континенте. Параметры договора приняли во внимание стремление к международному сотрудничеству и сохранению уникальной экосистемы региона. Договор был ратифицирован 50 странами, включая такие великие державы, как США, Россия и Китай. Однако конечный срок его действия истекает в 2048 году. Этот момент порождает долгожданное волнение. Что произойдет, когда страны вернутся к вопросу о разделе Антарктиды? Исследователи и политики по всему миру начинают обсуждать потенциальные сценарии, стремясь к мирному разрешению ситуации. И если в данный момент антарктические территории представлены как нейтральные научные площадки, то в будущем возможны сложные дипломатические игры, которые снова поставят вопрос об их судьбе. Антарктида – это не только территория научных открытий, но и арена международной конкуренции. База антарктических исследований насчитывает более 70 станций, разбросанных по всему континенту и принимающих ученых из 30 стран. Летом Антарктида временно наполняется до 4000 ученых и специалистов, в то время как зимой здесь остается всего около 1000. Эта временная жизнь создает динамичную атмосферу знаний, в которой возникают новые идеи и проекты. Однако конкуренция за ресурсы и условия работы также становится ощутимой. Как только начинается зимний период, многие исследователи сталкиваются с трудностями доступа к материалам и ресурсам, что порождает желание найти возможность для сотрудничества и партнерства. Количество стран, претендующих на антарктический полуостров, включает Аргентину, Чили, Бразилию и Великобританию. Но, к счастью, позиции России и США совпадают в вопросе о недопустимости разделения Антарктиды государственно-государственными границами. Они поддерживают идею международного сотрудничества и заявляют о важности защиты континента как некой всемирной собственности. Научная работа в Антарктиде не связана с национальными интересами, что открывает двери для диалога и обмена. Символом этого сотрудничества стали совместные научные проекты, направленные на изучение климата, экологии и биоразнообразия. Не только научные открытия, но и природные особенности Антарктиды поражают воображение. Одной из самых больших загадок являются подледные озера. Более 140 таких озер встречаются на данном континенте. И самое известное из них – озеро Восток. Это подледное озеро скрыто под слоем льда толщиной около 4 километров, но благодаря подземным геотермальным источникам оно не замерзает. Исследования показали, что температура воды на глубине составляет около 10 градусов по Цельсию, что дает жизнь множеству уникальных организмов.
Научные исследования озера Восток привлекли внимание исследователей со всего мира, и каждая новая миссия открывает запутанные связи между живыми организмами и их экосистемами. В процессе изучения озера американские ученые обнаружили 16 623 вида генов, включая эукариоты. Российские исследователи, проводившие свои анализы, утверждали, что результаты их работ могут быть загрязнены внешними бактериями. Находки бактериальной ДНК, которая не совпадает ни с одним известным видом, открывают новые горизонты для понимания жизни в экстраординарных условиях. Антарктида – это не только лед и углеводороды. Это уникальная экосистема, подверженная воздействиям климатических изменений. Изменения климата в Европе приводили к частым катастрофам, подобно наводнению в 1502 году и сильным морозам в 1525 году. Антарктида должна была быть под пристальным вниманием исследователей, чтобы предотвратить появление глобальных экологических катастроф. Каждый новый исследовательский проект становится исследовательским семинаром, открывающим новые темы для обсуждения состояния окружающей среды и изменениях климата. Не стоит забывать о действующих вулканах, таких как Эребус, который расположен в районе земли Уилкса. Эребус является ключевым объектом изучения для вулканологов, поскольку он извергался за последние 200 лет. Каждый новый взрыв поднимает новые вопросы о взаимосвязи между вулканической активностью и изменениями климата. Исследования показывают, что кратер Эребус образовался в результате падения астероида, что привело к похолоданию на несколько веков. Этот факт напоминает нам о хрупкости земной экосистемы и о том, как каждое событие может иметь глобальные последствия. Ледяной щит Антарктиды является самым большим резервуаром пресной воды на планете, охватывающим целых 70% всей пресной воды. Однако это еще самое сухое место Земли с осадками, не превышающими 18 мм в год. Толщина ледяного покрова в некоторых местах достигает 4 километров, создавая удивительное зрелище, но также и угрозу при возможном таянии. Сухие долины Мак-Мердо, в которых дуют ужасающие ветры со скоростью до 320 км в час, сравниваются по своим условиям с марсианскими. Подобные условия сделали долины местом, где НАСА тестировала свои спускаемые аппараты «Викинг». Здесь, посреди громких и ледяных просторов, ученые сталкиваются с пределами человеческой выносливости и стойкости. С приближением 2048 года возрастает правильность пересмотра предстоящего договора об Антарктике. Политическая карта изменится, и станет интересным увидеть, смогут ли страны сохранить мирное сотрудничество над континентом, или же начнется новая эра конфликтов и раздоров. Изменение климатических условий поднимает вопросы о доступе к ресурсам, о том, как они могут быть распределены между различными странами. Международное сообщество должно быть готовым к тому, чтобы реагировать на эти вызовы с решительностью и дальновидностью. Что произойдет, когда международное сообщество вновь начнет обсуждение распределения ресурсов? Все 50 стран, подписавших договор, будут сталкиваться с необходимостью находить новый компромисс. Возможно ли сохранение уникального континента в качестве местного заповедника для исследований, без взаимодействия с территориальными претензиями? С открытием новых горизонтов, обнаружением жизни, недоступной для жизненных условий, и постоянным поиском истинных ключей к пониманию этого ледяного континента, Антарктида остается символом не только исследовательских усилий, но и надежд на будущее. Каждое открытие поднимает еще больше вопросов о том, как человечество должно взаимодействовать с окружающим его миром, особенно в условиях изменений климата. Пока прогресс науки претерпевает колебания и международные споры продолжают омрачать общественное сознание, Антарктида ждет новых исследователей и готова раскрыть свои тайны тем, кто сможет относиться к ней с уважением и восхищением. Для будущих поколений этот континент может стать не только объектом изучений, но и постоянным напоминанием о том, что благодаря сотрудничеству и единству мы можем защитить природу. Таким образом, Антарктида остается загадкой. Ее будет возможно понять, когда возрастет международная осведомленность о том, как важно сохранять уникальные экосистемы нашей планеты. Исследование этого континента может изменить наше представление о жизни в условиях холода и неизведанных глубин, показав нам, что даже в самых экстремальных условиях жизнь может находить пути к выживанию и процветанию.